Всем доброе утро. У нас сегодня день начался с ветеринарной клиники. Габриэла несколько дней сильно кашляла с желанием что-то вырвать. А сегодня ночью так сильно кашляла, что никто не мог спать. Ни она, ни мы. Собственно, пришли в ветеринарную клинику. Врач нас послушал. Сказал, что все в порядке. Померил температуру. Температура в норме. Потрогал животик, сказал, что все в порядке. И сказал, что в нашем случае, скорее всего, есть два варианта. Это ларингит или вольерный кашель. Собственно, как лечатся эти болячки и как передаются. Передаются так, что вольерный кашель можно получить от любой собачки, когда они пообщались. Заразиться очень просто. Ну, ларингит, понятно, что это простудное. Можно от переохлаждения, у нас была высокая температура, потом резко холодно стало. Собачка в жару всегда пыталась где-то спрятаться. Вот. И несколько вариантов лечения. Первый вариант — это все пройдет само собой, как всегда. Скорее всего, через неделю. Но если мы хотим немножко облегчить или упростить лечение, тогда некоторые лечебные уколы и антибиотик. Мы выбрали этот вариант. Нам кольнули. Габриэла чувствует себя хорошо. Сказали на ночь попить немножко люгол, если я правильно читаю. Вот. И после укола 2 часа погулять, потому что будет желание ходить по-маленькому. Вот, собственно, и гуляем. Всем большое спасибо за ваши комментарии к предыдущему посту, за совет сходить к ветеринарку. Как минимум стало понятно и спокойно. Всем спасибо.